Здравствуйте, друзья! С вами Дина. Добро пожаловать на мой канал «Коллекция рецептов». Что может одновременно быть вкусным и полезным, а также прекрасно утолять жажду? Конечно же, это свежевыжатый натуральный сок, приготовленный в домашних условиях из ваших любимых овощей и фруктов. Многие из нас стремятся вести здоровый образ жизни, а его основа – это правильное питание и натуральные низкокалорийные продукты, богатые витаминами и минералами. Свежевыжатые соки являются одним из таких продуктов, а чтобы их приготовить, нам нужна качественная соковыжималка. Компания Китфорт предоставила для обзора шнековую соковыжималку КТ-1102, и сегодня я хочу максимально ее протестировать. Будем отжимать сок из 14 видов овощей и фруктов. Вместе с вами проверим, удобна ли она в эксплуатации и насколько хорошо справляется со своей задачей. Ссылку на сайт компании Китфорт, а также промокод на скидку 10% я оставлю в описании под видео. Рекомендую зайти на их сайт и ознакомиться с широким ассортиментом продукции. У них всегда есть что-то новенькое. Для начала давайте посмотрим на комплектацию и соберем устройство. Основой соковыжималки является моторный отсек, который довольно тяжелый, но при этом очень компактный. С тыльной стороны расположена кнопка включения, отключения и реверс. На основании соковыжималки расположены 4 ножки-присоски, которые отлично фиксируют устройство на рабочей поверхности. По центру корпуса расположен металлический вал, на который крепится чаша с внутренним силиконовым уплотнителем и 2 отверстиями для выхода сока и для жмыха. Устанавливаем чашу на моторный отсек и фиксируем ее коротким движением, поворачивая по часовой стрелке до упора. Также в комплекте сетчатый фильтр и держатель для него. Сам фильтр из нержавейки с пластмассовыми креплениями, что делает его прочным и не подверженным коррозии. Очищается фильтр силиконовыми щеточками, установленными на держателе, что предотвращает засорение сетки мякотью. Устанавливаем фильтр вместе с держателем в чашу, совмещая красную точку на фильтре с точкой на чаше. Следом идет шнек, изготовленный из очень прочного пластика с металлической осью. Шнек довольно тяжелый. Устанавливаем его на вал, внутрь фильтра, прокручивая до упора. Сверху на шнек устанавливаем верхнюю крышку и толкатель. Модель КТ-1102 оснащена широкой подающей горловиной, что позволяет загружать некоторые фрукты и овощи в целом виде. Устанавливаем верхнюю крышку, совмещая красные точки, и поворачиваем крышку по часовой стрелке до щелчка. При этом стрелка сзади крышки будет указывать на надпись «Закрыть». Если крышка установлена неправильно или вовсе не установлена, то соковыжималка не включится. В комплект также входят 2 прозрачных контейнера для сбора жмыха и сока, а по бокам для удобства нанесена мерная шкала. На патрубке для выхода сока есть клапан, который можно открыть и закрыть при необходимости. Для мытья фильтра в комплекте прилагается щеточка с жестким ворсом. А сейчас приступим к тестированию. Для начала приготовим овощные соки. Включаем соковыжималку и только потом подаем продукты. Начнем со свежих огурцов. Овощи я предварительно помыла и крупно нарезала. Опускаем огурцы в горловину. Как видите, процесс отжима сока начинается моментально. Подавать продукты нужно постепенно, чтобы не было перегрузки. В обычном режиме продукт попадает в соковыжималку под собственной тяжестью, поэтому толкатель используйте только если продукт застрял в горловине или не захватывается шнеком. Жмых на ощупь довольно сухой. А сейчас закрываем клапан и переливаем готовый огуречный сок в стакан. Следом отожмем сок из стеблевого сельдерея. Опускаем в горловину нарезанные стебли. Обратите внимание, что при закрытом клапане сок не вытекает.
На ощупь жмых от сельдерея еще более сухой. На выходе только грубые волокна. Если честно, не предполагала, что в сельдерее столько сока. Выключаем соковыжималку, закрываем клапан и переливаем сок из сельдерея в стакан. А сейчас попробуем отжать сок из сладкого болгарского перца, который я разрезала на 4 части и удалила семена. Отправляем перец в соковыжималку. Жмых у перца практически сухой, сильно спрессованный. Сока получилось очень много. Закрываем клапан и выключаем устройство. Жмых от сельдерея очень грубый, и часть его осталась в патрубке. Удалить его можно обратным заостренным концом щетки. По размеру она как раз туда проходит. Переливаем сок в стакан. Перец оказался настолько сочным, что весь сок даже не поместился в стакан. У шнековой соковыжималки есть простой и быстрый способ очистки, который позволяет промывать ее после каждого продукта, чтобы вкусы не смешивались. Закройте клапан на патрубке для сока, включите соковыжималку и залейте в горловину немного воды. Подождите несколько секунд, пока остатки отжатого продукта взболтаются. Затем откройте клапан и полностью слейте воду. При необходимости повторите этот процесс. После промывки можно приступать к следующему продукту. А сейчас будем отжимать сок из моркови. Забрасываем куски сырой моркови в горловину. Несмотря на то, что шнековая соковыжималка работает на низких скоростях вращения, около 80 оборотов в минуту, и потребляет всего 150 Вт, спиралевидный шнек из прочного материала дробит и прессует продукт, а затем продавливает мякоть через фильтр, отделяя жмых от сока. Жмых от моркови совершенно сухой, так как чем тверже продукт, тем лучше происходит отделение сока. Закрываем клапан и переливаем морковный сок в отдельный стакан. А сейчас отожмем сок из сырой свеклы. Включаем соковыжималку и отправляем в горловину очищенную и разрезанную на 4 части свеклу. Как и у моркови, свекольный жмых практически сухой. Выключаем устройство, закрываем клапан и переливаем сок в стакан. Для того, чтобы получить стакан сока, мне хватило половины подготовленной свеклы. Еще раз промою соковыжималку. Делается это очень просто. Далее будем давить сок из томатов. У меня помидоры крупные, которые я разрезала на 4 части. Томатный сок получился густой, как жидкое томатное пюре, без кожицы и семян, но по сравнению с предыдущими овощами жмых от томатов остался достаточно влажный. При отжиме мягких овощей сок выходит вместе с мякотью. Это особенность шнековой соковыжималки, которая не является неисправностью.
Вот такие овощные соки у нас получились. Помоем соковыжималку и будем отжимать фруктовые соки. Начнем с апельсинов. У меня апельсины большие. Я очистила их от кожицы и разделила на крупные дольки. Загружаем фрукты в чашу. В самом начале отжима, пока процесс еще не установился, жмых может содержать немного сока. На ощупь апельсиновый жмых волокнистый, слегка влажный, сока получается много. Если шнек не захватывает фрукт, нужно выключить устройство и на пару секунд нажать реверс, затем снова включить. Вот такой ароматный апельсиновый фреш у нас получился. Теперь отожмем сок из мандаринов. Отправляем половинки очищенных плодов в горловину и ждем, когда натечет вкусный сок. Жмых от мандаринов по консистенции такой же, как от апельсинов. Мы получили еще один стакан полезного сока. А сейчас отожмем сок из одного грейпфрута. Косточки и перегородки я не удаляла. Как видите, соковыжималка прекрасно справляется с этим сама. Вот сколько сока у нас получилось из одного спелого грейпфрута. Настало время сочных и мягких киви. Как и у других мягких продуктов, жмых получается более влажный, поэтому я решила добавить несколько долек свежих яблок, чтобы сок лучше отделялся. Вы только посмотрите, какие насыщенные цвета у этих соков. Как заявлено производителем, технология шнековых соковыжималок позволяет сохранить гораздо больше питательных веществ, содержащихся в овощах и фруктах, и получить сок с высоким содержанием клетчатки и растительных ферментов, являющихся природными антиоксидантами. А тем временем мы практически отжали сок из сливы. Отмечу, что косточки из таких фруктов, как сливы, персики и абрикосы, необходимо удалять, иначе соковыжималка повредится. Выливаем сливовый сок в стакан. А что касается фруктовых отжимок, то ничего не пропадет. На их основе я сварю вкусный компот. А сейчас загружаем в соковыжималку спелый виноград. Вы только посмотрите, как прекрасно давится сок. Жмых выходит практически сухой. Эта соковыжималка станет просто находкой для тех, кто выращивает свой виноград. Настала очередь спелых сочных персиков. В отличие от центробежной соковыжималки, у шнековой пониженная скорость вращения, что обеспечивает значительно более низкую температуру сока в процессе отжима. В шнековой соковыжималке сок практически не вспенивается, а время его контакта с воздухом минимально, и поэтому он не успевает окислиться. Вот такой бесподобный персиковый сок у нас получился. И последний вид сока, который мы сегодня приготовим, это будет яблочный. Яблоки я помыла и разрезала, сердцевину не удаляла. Так как у меня яблоки летние и не очень твердые, сок получился непрозрачный с мякотью.
Вот такая палитра соков на нашем столе. Конечно, все эти овощи и фрукты можно употребить и в натуральном виде, но я решила показать вам максимально возможное количество фруктовых и овощных соков, приготовленных с помощью шнековой соковыжималки КТ-1102. В комплекте с соковыжималкой, помимо инструкции, есть книга «Все о свежевыжатых соках», в которой имеется подробная информация о каждом фруктовом и овощном соке, а также рецепты приготовления всевозможных коктейлей. Напомню, что ссылка на сайт компании Китфорт, а также промокод на скидку 10% в описании под видео. Посетив их сайт, вы обязательно найдете для себя что-то интересное. Надеюсь, что это видео было полезным для тех, кто планирует приобретение такого замечательного кухонного помощника для себя или в подарок. Если вам понравился этот обзор, ставьте пальчик вверх, поделитесь им с друзьями и оставьте свой комментарий. Подписывайтесь на мой YouTube-канал «Коллекция рецептов» и нажмите на колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. У меня на канале есть видео, где я готовлю желейный торт из этих свежевыжатых фруктовых соков. Ссылка на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч!